Здравствуйте, дорогие друзья! Привет, лисичка! Как твое настроение? Шум брата до Ялгот. Шум брат Николай. Настроение отличное. На сегодняшнем занятии я и моя любознательная помощница Лисичка познакомим вас с очень любопытной и нужной темой. Друзья, послушайте стихотворение, которое я подготовила для вас, и угадайте, чему же будет посвящен наш урок. Пословицы недаром молвятся, без них прожить никак нельзя. Они великие помощницы и в жизни верные друзья. Порой они нас наставляют, советы мудрые дают, порой чему-то поучают и от беды нас берегут. Как вы уже поняли, сегодня мы отправимся в интересное путешествие в чудный мир пословиц, которые веками слагались народом и передавались из уст в уста. Итак, тема нашего сегодняшнего занятия – Мокшерзень Валмеревксне, мордовские пословицы. Ребята, пословица по-ирзиански «Валмеревкс» – это народная мудрость, которая создавалась веками. Люди много наблюдали жизнь, составляли краткие изречения, которые легко запоминались. В пословицах выражались взгляды мордвы на жизнь, ее любовь к родине, высокое осознание долга, правдивость и честность, верность дружбе и уважение к труду. Ребята, первым из Мордвы стал писать мордовские пословицы известный ученый-этнограф и собиратель фольклора Макар Евсеевич Евсеев. Им было зафиксировано 166 пословиц. Друзья, в мордовском фольклоре много пословиц о природе, труде и человеке. Назовем некоторые из них и попробуем раскрыть их смысл, а лисичка нам поможет. Мезитеят, секинеят. Этой пословице соответствует русская пословица «Что посеешь, то и пожнешь». В ней говорится о поступках человека, которые определяют его будущее. Рано сят, ламотеят. Рано встанешь, много сделать успеешь. Эта пословица многое может рассказать о жизни мордвы в далеком прошлом. На протяжении столетий наши предки просыпались с первыми лучами солнца и начинали заниматься делами, а тех, кто залеживался в постели, называли ленивыми. Действительно, просыпаться рано полезно не только для здоровья, но и для отличного настроения. Зыянусь, камон засакшны. Беда не приходит одна. Смысл данной пословицы следующий. Одна неудача влечет за собой другую. А теперь, друзья, предлагаю вам поиграть в игру, которая покажет, насколько хорошо вы знаете пословицы. Итак, приготовьтесь. Я вам прочитаю пословицу на ирзианском языке, вы попробуйте уловить ее смысл и подобрать к ней соответствие из русского языка. Лисичка, будешь помогать ребятам? Конечно, Николай, начинай называть пословицы. Мы готовы с ребятами. Ёптазвалось, ведь цекал. Ребята, если дословно перевести эту пословицу, то получится следующее. Сказанное слово словно рыба в воде. Какой русской пословице она соответствует? Конечно, эта пословица «слово не воробей, вылетит, не поймаешь». Молодцы ребята и лисичка. Послушайте следующую пословицу. Кавтугуйт виваря суаеревить. Если перевести эту пословицу на русский язык дословно, то получится следующее. Две змеи в одной норе не уживутся. В русском языке есть подобное выражение. Два медведя в одной берлоге не уживутся. Молодцы. И, наконец, последняя пословица. Эрямусь, а воль каштум перкатшараму. Жизнь – это не возня возле печки. Так дословно переводится мордовская пословица. Есть ли в русском языке подобное выражение? Правильно, есть. И звучит оно так. Жизнь прожить, не поле перейти. Молодцы ребята.
Как вы поняли из нашей игры, мордовские и русские пословицы имеют много общего. Например, смыслы, заложенные в них. Но надо помнить, что для выражения одной и той же или сходной мысли часто в них используются различные образы, которые отражают социальный уклад и быт двух народов. Ребята, так быстро пролетело время. К сожалению, наш урок уже подошел к концу. Мы надеемся, что он вам понравился, и вы получили положительный заряд энергии, который направите на добрые и полезные дела. А я в преддверии долгожданного зимнего праздника хочу вас поздравить с Новым годом и пожелать вам всего хорошего. С Новым годом мы сегодня поспешим поздравить вас, пожелаем много счастья, процветания каждый час. Новый год пусть исполняет все заветные мечты, радость вас пусть наполняет, счастья, мира, доброты. Nie maznak wieczki jalgat, odje marto. Вас-то мазунок. Хто не мази, у Марічу, хто